Всем привет! Привет, привет! Вы на канале Travel with a Smile. И мы опять в дороге. На этот раз мы решили попутешествовать по Европе. Четкого маршрута у нас нет, есть направление. Хотим попутешествовать по Италии. Заскочим Швейцарию, Францию, Великобританию. Вообще. Ну а вообще конечная точка нашего путешествия Лондон. Так что можете себе представить, какие у нас грандиозные планы. И это все за две недели. Тогда мы еще не знали, какие дороги впереди и сколько открытий нас ждет. Но теперь можем сказать, все удалось, и это путешествие стало одним из самых красивых. Мы все-таки проехали от Карпат до Лондона и обратно. А сейчас давайте вспомним, с чего все начиналось. Готовы? Приглашаем. Будет интересно. О чем судя по вот этой картине, мы куда-то собираемся. А как аккуратно ты складываешь, я смотрю. Ну, просто молодец. Опыт. Ну, чемоданов у нас вагон и маленькая тележка. Я думаю, летели бы самолетом, обошлись бы, ну, максимум двумя чемоданами. Зато у нас все с собой, правда? Да. Похоже, мы на завершальном этапе. мы стартуем из Украины. И проехать нам надо, говоришь, тысяч семь. Еще несколько петелечек нарисуем по Европе, правда? Надеемся, что будет очень интересно. Сейчас сухая, красивая осень. Начинают золотиться деревья. Так что я думаю, что будет очень живописно. Особенно в местах горных. Должно быть красиво. Все запишем, ничего не упустим. Первое. теперь у нас будет чистое стекло. Не желаете на ночь двигать чуть-чуть? Ух ты! Благодарю. Да. Посмотри, какое у нас чистое окно. Мы Но... теперь можем снимать. Время позднее. Надо подумать о ночевке. Да. И где мы собираемся остановиться сегодня? Это что-нибудь такое, что возле дороги? Пять минут, и мы с ночледом. Поехали дальше. Через 150 метров. Какое чудо интернет, правда? В любом месте чувствуешь себя уверенно. Шесть утра, отель еще спит, а мы уже собрались в дорогу. Продолжаем наше движение. раннее утро, но транспорт уже пошел. И мы пошли. Отлично. Зеленый свет нам в дорогу. Туда, заправки на заправке. Быстро солнышко поднимается как раз сзади нас. А мы едем четко на запад. Почти рассвело. доброе утро следующего дня. Красивое солнечное утро сегодня. Мы ночевали в Подровда и сейчас направляемся в сторону Львова, а потом наш путь лежит к границе Венгрия-Украина. Мы планируем пересечь венгерскую границу и дальше направляемся в Словению. По планам Словения сегодня. У нас очень амбициозные планы. Э, какие у нас планы? Пересекли уже Ровенскую область, уже подъезжаем к Львову, потом Закарпатская область, потом через всю Венрию и попадаем в Словению. Точка прибытия регион Марибор. Порядка 1150 километров сегодня амбициозные планы. Вот такие вот дела. Можете себе представить. Так что планы хорошие, настроение тоже хорошее. Погода а... В этой части Украины очень много аистов. И вот гнезда аистов пустые. И еще месяц назад мы ехали и видели этих красивых птиц. А сегодня уже гнезда пустые. Улетели птички зимовать. Да, в Африку. Может уже. мы их там еще перехватим как-нибудь? Планируем, планируем перехватить начинается предгорье. Синеют Карпаты. Нам предстоит перевалы в Карпатах еще на территории Украины. Думаю, будет красиво. Итак, небольшая сводка в пути. Четыре часа в дороге мы мы проехали. 320 километров. Да. Ну, с учетом того, что пробки, что узкая дорога. А ну, аварии, пробки. Да, так что ну, неплохо движемся. Еще не завтракали. Да, готовимся. Кто не знает эту скульптуру из украинцев, все знают. на заправку. Сейчас найдем красивое место с и получим удовольствие. Да. Место мы нашли, оно еще в процессе ремонта. Но поставили Ручно. такой козик деревянный для тех, у кого нет столика с собой. Желано не промахнуться. Мимо не поставить. Столика нет, но. Зато Это у нас есть атака. булочки. Вот мы любим купить вот такие булочки, плетеночки с повидлом, с яблочным кленовым сиропом. И с кленовым сиропом и с орешками. Когда они свежие, ну, прямо волшебство. Это у нас всегда ассоциируется с дорогой, правда? Сто процентов. Ну, стол готов? Вот это хорошо, это... хозяйка есть. Скатерца во Как приятно на воздухе. Сегодня прекрасный день. Где-то градусов 18, наверное, температура, да? Угу. Можешь ходить еще за грибочками? Это хорошая идея. Вдоль дороги много продают грибочков, такие красивые. Но, наверное, не сегодня, иначе тысячу километров не проедет. Чистота и порядок. Покушали 10 минут, удобно, красиво. Все за собой брали. Никаких ресторанов не надо. Настоящие туристы. Обслужил себя, обслужи и коня своего. Накорми, напои. <music> Но мы въехали в Закарпатскую область. Ну что, подкрепились? Есть немножко. До вечера дотянем? Очень. Стараться хочешь. Не хочется в винной честно. Значит, поедем дальше сквознячком пролетим. Готовится. Река. Река петляет в горах, и дорога петляет, и мы ее пересекали больше десяти раз. мы не могли проехать мимо этого прекрасного места. Ресторан уютно примостился на обрывистом берегу горной реки Латорицы. Красивое место. Почему бы не остановиться, правда? Выпить чашечку кофе. Предлагаю вместе полюбоваться рекой с высоты, почувствовать тепло осеннего солнца, увидеть игру теней и услышать журчание воды. Латурица. И что это вы делаете? А второй завтрак. Первый был недавно. Ты же говорил, что у нас было вкуснее, чем в ресторане. Официант сказал, что такие блинчики волшебные, что мы просто запомним их на всю жизнь. <laughs> Посмотрим. Начинаем запоминать. Учим наизусть. М -м -м. Очень нежно. Вообще кухня в Западной Украине не перевершена. Так что приглашаем в гости только с мирными намерениями. А теперь спустимся к реке и насладимся магией природы. Здесь царствуют птицы, слышен шелест листвы. Непрерывное течение уносит воды Латурицы далеко в ущелье Карпат. Здесь так приятно, не хочется уходить, но нас ждет дорога. Приближаемся, Приближаемся к границе, ждем по очереди. Еезжаем на венгерскую границу. Mm -hmm. Да, да, по да. Итак, прошли мы <грая>, границу украинско-венгерскую довольно быстро, без 15 минут, 2 часа. У нас ушло на обе границы. В общем-то, все очень организовано. Единственное, очень неприятно, как венгры нас встречают. Они совершенно не хотят говорить по-английски. Говорят только по-венгерски, ни одного слова не понятно. Проверили все сумочки, все кошелечки, все пакетики, все заначки. С, с бельем, с обувью, с, с туалетными принадлежностями. Все, все, все раскрыла, все вещи перетрусила. Так что она получила, а нам было не очень приятно. Но бог с ними. Едем теперь. Все. Теперь уже у нас как бы больше никаких официальных. Будем наслаждаться дорогой Нам еще нужно проехать 6 часов 26 минут до Марибора Но мы чуть-чуть раньше остановимся И ну, это 666 километров Три шестерки ну. ну начнем обратный отсчет Надо сказать, дороги мы уже оплатили Это обязательное условие Когда пересекаешь Венгрию Нам Нужно заранее проплатить дороги можно заплатить за один день 10. и за 10. Месяц. И за месяц. И за В Словении мы тоже уже оплатили вчера вечером. Хорошо, интернет все позволяет сделать. Информативно, виньетка на 10 дней по Венгрии стоит порядка 20 евро, на один день почти 17. А по Словении на неделю тоже ориентировочно 20 евро. Вот так вот не дешево, но за хорошие дороги надо платить. За на скорость. За скорость. И за расход топлива, кстати. Опять же, экономия на перекусах, экономия на туалетах, так что... На топливе немаловажно. Без платных дорог можно тоже добраться до того же Марибора, но это приблизительно на 4 часа дольше. и когда все прикинешь, то оно и не так-то и дорого получается. Это платные дороги. Это то, что мы оплатили вчера вечером. И здесь был указатель матрица. Это и есть вот эта виньетка. То бишь без такой оплаты въезжать на эти дороги не разрешается. Въезжая на автомагистраль, мы еще раз освежили в памяти правила скоростного режима на автодорогах. В Венгрии. Соблюдать нужно четко указанную скорость, то есть выше даже на один километр ехать нельзя. Иначе очень крупный штраф, можно, можно хорошо попасть. Схлопотать. Скорость в населенных пунктах 30-50 км в час, в зависимости от знаков движения. На автодорогах 90 и на автомагистралях 130. Есть еще 110. Спасибо. Молодец, ты на чеку. Ехать можно с включенным светом круглый год. Все должны быть пристегнуты, дети, пассажиры, водитель. Разговаривать по телефону запрещено, разрешается хенд-фри только устройством. Следуя вот этим правилам, продолжаем наше движение по Венгрии. Плюс жилет, должен быть светоотражающий, аптечка, аптечка. знак аварийной остановки какие мы молодцы да вообще да вообще наиболее. ну нас спрося, а мы ответим дорога широкая ровная ехать одно удовольствие пришло время забронировать ночлег по уже знакомому алгоритму бронируем Объезжаем Будапешт. Где-то впереди Дунай. Вот переезжаем через Дунай Видно ли? К сожалению, не очень. Ну а впереди столица Венгрии, Будапешт. Машин все больше на дороге кучнее и кучнее. Думаю, самое время подвести промежуточный итог. Для наших зрителей, наверное, вам интересно, сколько мы уже в дороге, сколько километров мы проехали, не изменили мы наши планы. Так вот, уже 13 часов прошло с тех пор, как мы выехали из Ровно. За это время мы проехали 825 километров. Три часа потратили вне дороги, так сказать. Почти два часа на границе и час на прогулку вдоль Латорицы и перекус. Сейчас европейское время 18.10. Нам еще до окрестности Марибора, где мы собираемся сегодня переночевать, как минимум три часа дороги. Проехать еще надо 312 километров. Отель забронирован, и я надеюсь, нам ничего не помешает. И мы выполним свою программу. Сто процентов. На улице плюс 31. И мы такие немножко раскраснелись. Солнце светит прямо в лицо. Едем на запад. Медленно солнце опускается к горизонту, и небо начинает играть закатными красками. Такое великолепное шоу дарит нам природа. Утром мы встречали рассвет, а теперь с восторгом провожаем последние лучи. Целый день в дороге. Ну, 8 часов, темнота полная. Идем по приборам. Похоже, въезжаем в Словению. Проехали бодоконтроль, ограничный контроль. И въехали в Словению. Итак... Здравствуйте. 9 часов вечера. Мы с опережением графика на полчаса, да? Прибыли. Мы молодцы. Итак, это наш отель. Еще один у нас тут, квест. Нас предупредили. Что рецепшн уже не работает к тому времени, когда мы приехали. И нам сбросили пароль, инструкции. И вот коробочки с номерами комнат. И там должны быть ключики. А у вас был такой опыт? Напишите в комментарии. О, точно! <laughs> ключики. Добро пожаловать! Покажи okay. ключики. Да, два ключика сказали. Один от общей двери, другой от номера. Ну, теперь ищем номер восемь. Ура! Получилось! Скажу, вот что значит Европа, понимаешь? В Африке на этом этапе уже нас бы на каждом по 10 человек встречали. И всем бы зарплату платили. А здесь... Пожалуйста, самообслуживание, как в магазине, понимаешь, как в супермаркете. Зайти сам расплатись, а че люди должны работать допоздна. В три часа рабочий день закончился. Все. Ой, я из-под диванка. <социт> И вот такой у нас экспромт. Хорошо, что мы. У нас с собой было, правда? <социт> вот. Сейчас мы быстренько сделаем себе легкий ужин. И отдыхать мы же заслужили правда первый этап позади полторы тысячи километров и два бокала австралийского вина просто чтобы сказать себе мы справились завтра италия солнце море и день рождения оставайтесь с нами впереди много интересного а сегодня прощаемся и как всегда подпишитесь оставьте комментарий Желаем вам мира и добра, и до встречи в следующей серии.